Всегда так было и всегда так будет. Ты забываешь обо мне порой. Твой скучный взгляд порой мне сердце студит. Но у тебя ведь нет такой второй. Не свойственна любви красноречивость. Боюсь я слов красивых, как огня. Я от тебя молчанию научилась, и ты к терпению приучил меня. Нет, не к тому, что родственно бессилию, что вызвано покорностью судьбе. Нет, не к тому, что сломанные крылья даруют в утешении тебе. Ты научил меня терпению поля, когда земля суха и горяча, терпению трав, томящихся в неволе до первого весеннего луча. Ты научил меня терпению птиц, готовящейся в дальний перелет, терпению всех, кто знает, что случится, и молча неминуемого ждет. Сутки с тобой, месяцы врозь, с первоначалу так повелось. Уходишь, приходишь и снова прощаешься, то в слезы, то в сны превращаешься. И снова я жду, как во веки веков, из плавания женщины ждут моряков. Жду утром и в полдень, и ночью сырой, и вдруг ты однажды стучишься. Открой, тепла, тяжела, дорогая рука, а годы летят, как летят облака. Летят, пролетают, как листья, как снег. Мы вместе навек и в разлуке навек.